Що таке языки? Язык высвобождает вот эти тайны, дарованные мне от Бога, которые никто не знает. Это тайны. Помните, он говорит не людям, он говорит тайны Богу, потому что это Бог эти тайны закладывал во мне. Это Богу я говорю эти тайны, но я молюсь об эти тайны. Я не мог молиться ума, потому что я не знаю эти тайны, но мой дух знает, потому что Духом Божьим говорит. И Бог знает, и Бог мне говорит эти тайны, я промаливал свою судьбу. Поэтому Павел говорит, 1 Коринфянам там же, 14 глава, что я больше всех молюсь на иных языках. Он поэтому больше мог сделать больше, чем все апостолов. Поэтому он мог получить больше откровения, чем все апостолов. Поэтому он мог исполнить больше его судьбы, чем кто-нибудь другой. Он все промолил заранее. Он все в духовном мире провозгласил. Он приложил себе дорогу, поэтому мог пройти по этой дороге. Многие из вас еле молитесь 2 часа в день. Многие даже не молятся час в день. Вы блокируете, пишите куда-то на работу. Вы хотите делать физически на работу, там. То, что вы не делали духовно. Надо сначала духовно решить вопрос. Сначала, если вы не уберите дорогу духовно, как вы пройдете физически? Все блокировано. Поэтому мы тратим свою жизнь, мы умушаемся, мы разломаемся, потому что мы не убрали преграды духовно. Мы не промолили, мы не высвободили ответ духовно. Мы не высвободили, мы не постановили решение духовно. А мы хотим физически только идти. Это проблема, нету баланса. Надо сначала в духовном мире все убрать, решить. Поэтому каждый из нас, мы должны молиться от 2 до 4 часов в день. Тем больше ты молишься, тем лучше для тебя. Я вам скажу одно. Люди, которые молятся очень много на иных языках, и которые разумны, не те, которые только закрыты в монастыре и не работают ничего. Это тоже крайность. Одна сторона и вторую сторону. Потому что все равно твоя душа ничего не поймет, если ты не будешь развивать душу. И ты молишься, и твоя душа не развита, и ты не знаешь, куда идти. Но люди, которые занимаются собой, еще промаливают сильно на иных языках, их жизнь получается как по маслу. Когда я получил крещение Духом Святым, я промолился 3 дня на иных языках без перерыва. Перерыв у меня были только когда я кушал. Даже когда я кушал, 1 глоток языки выходят. 3 дня я был на занятии. Я был в университете, учился. И на занятии я слышу преподавателей, делаю конспект и на языка молю. Единственный раз, когда я не говорил на языка, наверное, я не говорил, это когда я спал. Просыпаю на 2-й день опять, не так хотелось. Не самому хотелось. Если бы я заставил себя замолчать, я бы замолчал. Но то, что Бог мне однажды открыл, что я за эти 3 дня промолил всю свою жизнь. На улице, везде, я не уставал. Потому что я так жажду Духа Святого. Я высвободил вопросы с Богом, который мой разум не мог бы даже догадываться. Но ваш Дух все знает. И поэтому за период будет промаливать. Как я служу пастором? Я не бегаю никуда, я не бегу никуда, туда. Я не в суете, я не устаю, я не худею. Я похудею, потому что я хотел. Но я не страдаю, как я виду. Я не проблема, я не переживаю. У меня нету бессонницы. Нет. Почему? Потому что я все это делаю в своей комнате. Я пропадаю иногда. Просто пропадаю, чтобы по 2-3 дня молиться в день, минимум по 10 часов на языка. Я решаю все проблемы до того, как они появились. Заранее. И откровение течет, как вода и все. Бог дал нам такую мощную оружие, а мы тут бедничаем и просто тратимся на ничто. Поэтому многие люди, если вы имеете свое призвание, если вы будете знать эти все вещи, вы занимаетесь, вы развиваете свой ум, и впереди должен вас идти Дух Божий, ваш Дух. Вы занимаетесь, но впереди запустите Духа Божьего. Поэтому я лучше буду спать либо позже, или просыпаться, или либо меньше, но это я не могу пропустить. Когда я получил крещение Духом Святым, я не вставал с постели, пока я не помолюсь час. Просыпаюсь и настаю на колени постели и начинаю бомбить. Я молюсь, я думаю, что уже час. Смотрю, 10 минут, 5 минут. Молюсь еще, смотрю, 10 минут. Я говорю, Боже мой, сколько это закончится. Но я дисциплинировал себя. И вот так молился год или 2. Каждый день. Это только так. Это только до выхода с постели. А потом после постели я иду. А потом еще молюсь 2 часа. Это уже умом и так далее. Но
Я не знал, почему я это делал. Когда я это делал год, следующее то, что я заметил, Дух Откровения пришел на меня, как никогда не мог представить себе. После того, как я это делал год, я на языке просто чисто, не на русском. Не думал еще макуто, макуто, макабабудуком. Тогда я был горящим очень сильно. До сих пор я горящий. Но тогда я даже не знал, что я делал. Но я это делал. Откровения такие приходили ко мне, что многие из проповедей, которые я вам сейчас читаю, я тогда еще получил. Потому что я сижу читать Библию, начинаю читать, и мое, как будто кто-то стоит за мной, сзади меня, как будто ангел или Бог, и начинает мне интерпретировать все, и давать такие откровения. Просто пиши, и я пишу. Вот отсюда я сделал большой полет в откровении, реку откровения, и купаюсь там до сих пор. Почему? Потому что очень просто, когда ты молишься сильно много на иных языках, своя судьба, то, что Господь все это улаживает, и все вопросы, это с одной стороны. С другой стороны, все тайны, которые ты промолил, да, они начинают возвращаться к тебе как откровение. Иногда они будут возвращаться к тебе как истолкование языки, но больше всего эти все откровения, все тайны, которые ты промолил, будут возвращаться к тебе всякий раз, когда ты будешь читать Библию. Какие-то местописания, которые ты уже 100 раз читал, начнут оживляться. И Бог начнет это применять к тебе, в своей жизни, жизни других и так далее. Потому что ты уже все это промолил. Поэтому первые годы моей христианской жизни, в начале церкви, я молился каждый день от 4 до 6 часов на языках. И вторая последствие этого, что твоя жизнь, у меня нету тупиков много, нету нерешенных вопросов, что проблем. Потому что ты приходишь, проблемы. Так. И все. Опять решение. То есть ты проходишь по жизни, как будто все уготовлено. На кого жениться? Как жениться? Не совершил, c'est pas как я показывал, не совершил ни одну крупную ошибку за свою жизнь. Ни одной ошибки. Все как будто кирпичи все разложено. Благодаря тому, что в духе я уже промолил, высвободил это все. Тайны эти Богу уже промолил. Все мои друзья удивляются, пастор Руфос и так далее, мессия национальный мессия. Они у них может быть какие-то проблемы в служении, в семье и так далее. Но я как будто не имею проблем, когда дети рождаются, когда все, мои дети все тоже воспитаны, дисциплинированы и так далее. То есть все как будто просто Божья рука. Но во все направления у меня жизнь такое. Все улажено. Это я вам открываю тайны сейчас. Но надо работать во все направления. Видите, вчера я говорил о работе. Ну, это потому что физически. Это тело, потому что человек 3 части. Надо тело, это значит работать. Душе надо развивать, приобрести разум. И духовно надо на языках побольше молиться. 3 ключи. Царство через мудрость на земле. Работать по 20 часов, 18 часов. Развитие души. Приобрести все знания, которые только есть. Особенно в том направлении, которое Бог тебя призвал. И третье, духовно выпусти Бога перед тобой. Вот почему мы можем стать головой запросто в этой жизни. Вот почему мы можем быть и царство в этой жизни запросто. Запросто. Если мы только поймем, проповедуем мудрость, не среди мира, но мы проповедуем среди совершенных. Это тайную мудрость и премудрость. Сокровенная. Поэтому, если, друзья, кто-то из нас не состоится круто, я даже уже не знаю, что сказать. Возьмите все эти кассеты, слушайте, пока у вас не породится идей. Дайте пасторы, я вам бросал вызов, я себе уже бросал вызов, что кроме пасторства, я еще состоюсь в других направлениях жизни.
Начну проекты, идеи какие-то разные, кроме через людей. Потому что Бог дает, надо максимум выложить со всей направления. 1 Коринфянам 14:2. Ибо кто говорит на незнакомом языке, тот говорит не людям, а Богу. Это молитва твоя. А твое будущее никто не должен знать. Видите, тут речь идет о молитве на иные языка, как личная молитва. Это чтобы про молитву и судьбу. Есть 3 вида моления на иные языка. Молитва, когда ты говоришь тайне Богу. Второй вид молитвы на иных языках. Молитва, когда Бог дает тебе истолкование ради других, для церкви. Это то, о чем говорили, что если, допустим, кто-то станет сейчас в зале и начнет говорить на иных языках, а потом сядет. Без истолкования, это беспорядок. Вот в этом случае говорится о том, что когда вы собираетесь, пускай кто-то говорит, молится на иных языках, либо Богу, либо себе в назидание. Когда мы все молимся, это обычно мы молимся все Богу. Но когда кто-то все начнет говорить, кто-то начнет говорить там на иных языках молиться в церкви, когда мы все сидим и слушаем, кто-то говорит, это не порядок, это то, что говорят, что он подумал, что вы сумасшедшие. Но когда мы молимся на иных языках, как Богу, не об этом речь идет, что сумасшедшие в церкви не молитесь. Имеется в виду, что в церкви, на церковь не молитесь. А есть, когда мы молимся все Богу, тайны, каждый молится Богу. Это мое личное. Каждый из нас сосредоточен на Бога. Никто не слушает другого теперь. Понимаете ли? Но когда все сидят, когда люди слушают, они же не понимают, что говорят. Поэтому иногда есть время, когда Бог дает проповеднику говорить на иных языках, или кому-то на иных языках, и тут же дает истолкование. Потому что вы слушаете, тогда нужно будет истолковывать вам. О чем речь? Вы понимаете, да? Это когда мы говорим в церкви. Это о чем говорили? Не говорите в церкви без истолкования, потому что люди слушают, а потом что? Они хотят слушать. Но это не просто сами вы говорите, это по вдохновению. Вы чувствуете, что надо говорить, и Бог очень давает истолкование, либо через вас, либо через других. И есть третий вид говорения на языка, когда человек говорит на назидание себе. Это в кухне, у себя дома, везде. Вы молитесь, чтобы свое настроение подняться, чтобы построить свою жизнь. Но слово назидаться, назидание, это не просто, чтобы настроение было улучшено. Откройте, пожалуйста, книгу Иуды. Или как называется? Иуды, да? 20 стих. А чего гум, шум в зале. Вы не знаете, где это находится? Это перед римлянам. Иуды. Иуды. Это после третьего послания Иоанна, перед римлянам. Это всего лишь одна глава там. 20 стих. А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым. Бог нас здесь призывает, чтобы мы молились Духом Святым, этим самым что делать? Этим самым мы назидаем себя. Он говорит, что вы, святые, назидайте назидая себе моление на иных языках. Что такое назидаться? Очень часто мы думаем, назидаться это говорит, но понять настроение нам и так далее. Но слово назидаться, кто понимает, что это значит? Созидались, так? А что значит созидались? Строить. Заседать, это значит строить. Алло, слушайте сюда. Бог говорит, что молитесь на иных языках, тем самым заседайте себе. Назидайте себе, созидайте себе. Созидать, назидать, это значит строить. Создать свою жизнь. Назидать, постройте, вы строите свою судьбу. Когда вы говорите эти тайны. Эти тайны, ваша жизнь вся уже у Бога, она известна. Кустарник уже построена. Все, ваша жизнь уже готова перед Богом. Но вы должны построить вашу жизнь физически. Но Дух ваш это знает, но вы это не знаете. Дух Святой знает, ваша жизнь какая она должна быть. Поэтому, когда вы молитесь, молясь на иных языках, вы заседаете, назидаете, вы заседаете свою жизнь, вы строите свою судьбу и свою жизнь.
Однако, если ваш разум не будет развита, ваша душа не развита, она никогда не поймет, что творится. И что вы молитесь в вашем духе, и вы никогда, а если вы не поймете, что вы не сможете делать. Потому что только мозг ваш, разум ваш должен дать сигнал вашему телу, чтобы что-то делать. Поэтому вы должны быть образованы, поэтому мы читаем книги, читаем проповеди, чтобы наша душа могла тоже назидаться. Чтобы мы могли знать, о чем речь, чтобы мы могли знать, что делать, как что делать. То есть назидаться здесь, он говорит, что молитесь святые на святейшей вере вашей. Что это значит? Молитесь святейшей вере вашей, наболея с Духом Святым. Это значит, что вот там, когда вы будете молиться на иных языках, это безошибочно. Когда вы молитесь на своем языке и так далее, вы не знаете, вы просите то и другое. Откуда вы знаете, что вы правильно просите? Но когда молиться на иных языках, это молиться на святейшей вере вашей. 100% это работает. 100% вы молитесь точку. 100% вы заседаете что-то и свою жизнь в том числе. Потому что все эти тайны, касаются вас, они заседают. Когда вы говорите им Богу, Бог слушает их. И вы должны молиться поэтому на иных языках верою. Зная, что Бог должен принять вашу молитву, Он принимает. И верою вы видите, что ваша жизнь строится. Потому что написано, что если кто попросит или сомневается. А тут тем более, когда вы молитесь на иных языках, то, что вы знаете, что это 100% вы правильно молитесь, тем более надо верить Богу, что Он решает все за вами, за вас впереди. Я думаю, что каждый верующий бизнесмен, или какой-то деловой человек, или особенно пастор, или просто верующий, каждый месяц должен практиковать, чтобы где-то, или каждый, по возможности, чтобы закрывать себя, или в неделю, молиться на 6 часов примерно. В 6 часов, 10 часов, на иных языках. Ваша жизнь просто как по масле. Все получается. Поэтому, когда вы не ходите на ночные молитвы, вы себя губите. Или вы ходите на ночные молитвы, есть некоторые, которые ходят на ночные молитвы, но ничего не делают. А только ходят туда, вы ходите кофе, чай. Ну, дилетанты. Desquisать. И мы думаем, не, пускай молитвенники молятся. Молитвенники. То, что вы делаете перед Богом, вы себя делаете. Пускай Юрий Иванович пойдет молиться. Есть молитва также ходатайственная молитва. И иногда Дух Святой помогает нам ходатайствовать. Но больше всего Он тайны говорит Богу. И говорит на иных языках, назидая себя святейшей верой. Себя, не кого-то. Себя строишь. И этой же силой мы можем просить, чтобы молиться за других людей, обстоятельства и так далее. Но большинство, даже когда вы молитесь за других, это ваш дух молится за вас прежде всего. Заседая себя, вы строите свою жизнь, свою судьбу. Как мне завидно молодежи сейчас здесь. Вам 20 лет, 30 лет, 25 лет. И вы еще не успели какие-то крутые ошибки сделать в жизни. Как можно все наше заново и все построить? Рукой Божьей просто проведет вас все. Если серьезно относиться к жизни. Это мое счастье. Это и преимущество, которое Бог мне дал в жизни. Он спас мне 19 лет. Я даже тогда все это вещи не знал. Эти вещи не знал. Но я это делал все, потому что верующий. Я хотел быть хорошим верующим. Послушание поэтому лучше жертвы. И поэтому страх Божий начало мудрости. Самый короткий путь к мудрости — это послушание. Я не знал, что я, оказывается, достигаю мудрости. Я не знал, что, оказывается, я назидал и заседал свою судьбу. Там люди теперь приходят, езжают сюда, они смотрят на нас и думают, ну, почему у вас все так здесь, хорошая атмосфера, все получается? А вам надо проникать в жизнь пастора, как он живет. Пасторы, какие постоянные они платят, как мы воспитываемся. Потому что мы решаем это все в духовном мире, прежде чем в физическом мире. Ничего само собой не бывает. Послушание поэтому лучше жертвы. И поэтому страх Божий начало мудрости. Самый короткий путь к мудрости — это послушание. Я не знал, что я, оказывается, достигаю мудрости.
Я не знаю, что оказывается, я назидал и созидал свою судьбу. Поэтому люди теперь приезжают сюда, они смотрят на нас и думают, ну почему у вас все так здесь хорошая атмосфера, все получается? А вам надо проникать в жизнь пастора, как он живет. Пасторы, какие постоянные они платят, как мы воспитываемся. Потому что мы решаем это все в духовном мире, прежде чем в физическом мире. Ничего само собой не бывает. Это серьезная проповедь, друзья. Потому что многие из нас мы не знаем о чем и как правильно молиться. Римлянам 8 глава 26 стих. Римлянам 8 глава 26 стих и 27 стих. Римлянам 8, 26, 27. Но я видел много харизматов, которые молились сколько хочешь на языках. Но у них тупая голова полностью. Разум не развиты ни в какое направление. И они как бомжи ходят. Потому что ты не можешь господствовать на земле без разума. Написано, что они удивились разуму его и ответом его. Прежде чем быть ответом для мира, ты должен иметь развитый разум. Каким ты будешь врачом, когда ты вообще в мединститут не пошел? И говоришь, я молюсь, значит, но молись от высокой молитвой. Без разума ты никому не поможешь. 26-27. Также и Дух подкрепляет нас, немощах наших, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно. Но сам Дух ходатайствует, видите, за нас. Причем тут ходатайствует не за кого-то ходатайственной молитвы, а за тебя прежде всего, в общем деле. Всякий раз, когда ты молишься на иных языках, твой Дух получает возможность опять заседать твою жизнь. Ты-то не знаешь, что тебя ждет завтра, когда ты выйдешь отсюда. Ты-то не знаешь, что как открыть этот бизнес. Или в этом Министерстве юстиции, что тебе ответят, что ты хочешь зарегистрировать фирму. Или ты же не знаешь, какую работника тебе нужно нанять. Ты же не знаешь, кто пришел к тебе, каким мыслям он пришел. Но когда мы имеем немощи, несостоятельности, слабости, немощах нашей, Дух Святой как раз и дан нам, Он да все знает, Он проникает в глубины человека и в глубины Божьей, они вместе живут, они уже вместе в себе, Твой Дух и Божий Дух, и когда ты молишься на иных языках, ты высвобождает, и Твой Дух вытягивает все из Духа Божьего, вытягивает все и отправляет Богу молитвы, и молитвой и верою все это осуществляется. Ты получаешь шанс, когда молишься на иных языках, чтобы Дух Божий стал за тебе, чтобы Твой Дух стал за тебе, и стали перед Богом, и начали молиться о том, о чем ты не мог вообще догадываться, о тех проблемах, которые предстоят тебе в жизни. Дух Божий стоит перед Богом в тебе, через твои уста, через твой дух, вы начнете молиться, и ты приходишь, все вопросы уже решены. Ты даже не догадывался, что это потому, что ты молился на языках. О, Боже, дай нам, открыть нам глаза. Будучи вооруженным таким сознанием и таким оружием, скажи мне, какая гора нельзя понять. Укажи мне ту гору, которую нельзя будет свергнуть. А мы все равно, не получается, потому что мы не хотим сражаться. Жизнь это борьба. Но это есть мудрость, которую мир не может понять. И мир не может даже догадываться, что такое есть. Мир зато сражают и как-то проходят. Но мы-то имеем оружие сверхъестественное сражение. Которое отправляет ангелов туда-право, налево, направо. Также и Дух подкрепляет нас в немощах наших. Так что у нас нет проблем тогда с немощами. Если у нас уже есть тот Дух, который подкрепляет нас в немощи наши, тогда у нас про немощь это не проблема. Многие из вас вы только и на немощи сосредоточили. Только на немощи и остановили. Вот значит, я не говорю на английском, значит. Вот значит, что они говорят еще. Вот я не закончил высшее образование, значит. Вот значит, я не имею деньги, значит. Вот значит, я не знаю, как регистрироваться, значит. Вот я не знаю, как начинаться, значит. Вот значит, я не на рекламу не могу найти, значит. Вот значит, диплом получить тяжело. Вот лицензия получить тяжело.
Me astanovili na nemoshak, nu vidite patakat putoblisiva minishita Bibli. Atam de jest nemushi. Suda nada vypusti Ducha Świętego. Через языки, молитва на языках. Потому что у нас есть немощи, также и Дух. Дух есть ответ на всякой немощи. Скажите, Дух Святой, который у вас, есть ответ на всякой немощи. Так что немощь это не проблема. Недостатки это не вопрос. Дух Святой есть ответ на всякую немощь. Также и Дух подкрепляет нас, немощах наших. Ибо мы не знаем. Дайте тогда, когда мы не знаем, о чем молиться, как должно. Но сам Дух, какая привилегия. Мы даже не знаем, что Он это делает. Но сам Дух, сам берет на себя ответственность, сам, без нашей просьбы, сам, кто-то сражается за нас, сам Дух. То, что мы не знаем, сам Дух берет на себя ответственность. Где у нас не может, сам Дух. Что тогда может быть препятствием нам состояться в жизни? Сам Дух. Ходатайствует за нас, не за кого-то. Даже когда вы молитесь за другого человека, ходатайствуете за другого человека, прежде всего сам Дух ходатайствует за вас. Воздыханиями неизрешенными. Когда вы доходите до такого места, друзья, что вы начинаете молиться на языках, и вы контролируете, это нормально. Но когда вы доходите до такого места, что вы больше не можете контролировать эти языки, воздыханиями, что вы уже не контролируете, поймите, что вы ворвались в какой-то области жизни, где огромная победа совершается для вас. Воздыханиями неизрешенными. Я хочу вам сказать, многие, пока вы не дойдете до этого места в духе, вы еще не одержали крупные победы. Вам надо порой молиться, чтобы дойти до этого места. А потом вы увидите, что что-то рождается. После таких молитв что-то рождается. Сверхъестественно. То, что за 100 лет не рождается. То, что за 100 лет не получается. Я говорю, то, что за 100 лет не получается. 27 стих. Испытывающий же сердца знает. А кто испытывает сердца? Вы помните 1 Коринфянам 2 глава? Кто? Сам Дух. Вы что, забыли? Испытывающий сердца, проникающий в сердца есть сам Дух. Испытывающий сердца знает, какая мысль у Духа. Потому что Он, ходатайствует, наш Дух, который испытывает наши сердца, знает, какая мысль у какого Духа? У большого Духа. Видите, большими буквами. У какого Духа? У Духа Божьего, конечно же. Наш Дух, кто знает, что в человеке, кроме Духа человека? Наш Дух это тот, кто испытывает моего сердца, кто во мне. Но Дух Божий тоже во мне. И Он испытывает то, что в сердце Бога. И мой Дух, через эту молитву, обнаруживает то, что в Духе Божьем, значит в сердце Бога, обо мне. Испытывающий же сердца знает, какая мысль у Духа или же у Бога о тебе. Кто из вас знает, что у Бога есть мысли о вас? Но ваш Дух может это выяснить. Каким образом ваш Дух может это вытащить из сердца Бога? Многие вы просите, какие воля будет для меня, воля будет для меня. Вы никогда не узнаете из Библии порой. Потому что Библия это общее для всех. Но. А чтобы знать, а как мне знать, куда мне ехать завтра, куда мне... Бог знает это все. Испытывающий сердце, ваш Дух знает ответ, который в сердце Бога. Когда вы молитесь на иных языках, вы должны потом запустить размышления ваши.
послушать вашу душу, вернее, послушать, чтобы ваша душа могла уловить с духа информацию, ответом. Вот так, как мы получаем ответ. Испытывающий же сердца знает, какая мысль у духа, потому что он ходатайствует за святых по воле Божьей. Поэтому, когда вы молитесь, он ходатайствует уже за вас полностью по воле Божьей. А вы скажете, откуда тогда мне знать? Я молюсь, я не понимаю, о чем я говорю. Молитесь так и слушайтесь, прислушивайтесь. Исследуйте себя. Не физически, что вы услышите, как вы слушаете меня сейчас, а изнутри. Потому что ваш дух же внутри вас. Дух Божий, а не внутри вас. Ты просто говоришь на слух, но ответ, который ты получишь оттуда. И ты поймешь, что какие-то мысли приходят, какие-то идеи приходят. И это не я. Я не мог такое придумать. Разные варианты, которые не я, но приходят. И вы думаете, каким образом приходят? Откуда мне знать, это моя мысль, это мои мысли, или это чьи-то мысли? Или это Божья мысль? Ты не будешь знать. Это придет только как мысли. Почему? Но это придет из твоего внутреннего духа. Какая разница? Откуда мы знаем? Потому что оно все равно придет как мысли. Потому что, чтобы оно дошло до вас, чтобы ты понял, и чтобы ты даже слышал это, и понять это должно все равно пропускаться через твой разум, через твою душу. Поэтому она приходит как мысль. Душа получает информацию из духа, все равно как мысль. Поэтому в этом разница нет. И поэтому это то, что часто нас путает. Но разница, которая будет между этой мыслью, которая родилась от Бога, и твоими, это в том, что если это ты мучишь свою голову, придумываешь, ломаешь и копаешь разные мысли, думаешь туда, переживаешь. А тут как будто само родилось, как будто эта мысль сама пришла к тебе. Но это тут же самое будут мысли. Но как будто откуда-то пришло. Как будто вот, я понял, вот, я знаю. Или, допустим, вы стоите на дороге, и вы чувствуете, мне надо пройти дорогу. Мысли, вы перешли дорогу, а потом обнаружили, что там машина сбила человека, или автобус пришел вовремя. Вы чувствуете, что мне сейчас надо идти. Давай я пойду, спеши. И вы приходите, как раз автобус пришел, и вы приходите. Вы даже не думаете, что это Дух Божий. Но это Дух Божий, потому что вы думаете, это мысли. Вы чувствуете, надо идти в магазин, и вы видите, последний колбаса, или что-то такое. А это Дух Божий. А вы думаете, что Бог вам не говорит, как кто вам сказал? Потому что вы пренебрегаете все это, и превращаете это все в свои, как будто это вы такие умные. Это Божье вдохновение. Но она приходит как мысли. Поэтому вы должны просто это четко различать, что это Божье мысли. Это Господь мне подсказывает. Но тем развита будет ваша душа, тем больше она может ловить то, что Дух Божий говорит вам. Испытывающий же сердца знает, какая у Духа мысль, потому что он, Дух мой, ходатайствует за святых, на Дух Святой ходатайствует за святых по воле Божьей. Аминь. В этом ходатайстве, что он делает, он высвобождает тайны, которые в сердце Бога. Обо мне он все это высвобождает. И это все приходит и происходит в моей жизни. Галатам 2 глава. Галатам 2, 6 и 7 стихи. Возвещаю вам, братья, что Евангелие, которое я благовествовал, не есть человеческое, ибо и я принял его и научился не от человека, но через откровение Иисуса Христа. Я абсолютно уверен, что это то, о чем Павел имеет в виду. Он через откровение. Но все проповеди, которые я получаю и считаю, в основном это так рождается. Когда я молю долго на иных языках, а потом я вдруг читаю Библию, и все приходит. Вы думаете, откуда я такой умный? Я не такой умный, абсолютно.
Дух что-то такое. Но я также обнаружил, что совокупно всего того, что ты когда-то учил, Бог это будет использовать. Определить границу, куда ты пойдешь. И Павел говорит, он не учил, не взял от человека то, что он учил. Он от Духа Божьего взял. Аминь. И Бог рождает это в нашем Духе. Но вы помните, это он сказал, что он больше всех молился на иных языках. Вы помните? Потому что он больше всех молился на иных языках, поэтому он больше всех откровений получал.